Сегодня эта песня посвящается моему неудачному дню. Однажды у меня был такой день, но это был полный пиздец. Отвечаю, ребята. Я помню, как я подставил всех друзей. Я помню, как я получил в парке пиздюлей за это. Я помню, как я пришел домой грязный и получил тоже пизды за это. Однажды я пришел грязный домой. Мама наорала. В парке избили. Что за день такой ебаный брод? моего друга избили, я пошел, все подтвердил я поступил как черт, да я согласен, дебил. И теперь я вам объясню, ребята, и я не черт, я пообещал измениться, не буду косячить так, больше отвечаю так, отвечаю. То, что больше такого не повторится, пацаны, я клянусь ей Богу, я отвечаю, я тебе скажу все, то, что думаю, то, что думаю и знаю, лишь только вы меня, пацаны, могли понять поднять и, и, не разочаровать Могли бы всегда мне помогать в трудную минуту Когда мне было трудно, вы мне реально помогали Особенно, особенно спасибо хочу сказать Егору Играшкину и Никите которые мне помогали И здесь не и этому и Иване Волкарец, и вы нормальные люди Которые хорошие пацаны, и с ними можно гулять С ними можно гулять и даже думать о чем-то С ними никогда не будет скучно, и не будет будет слишком весело, они в меру шутят, и а в меру нормально. С ними наоборот даже бывает очень весело. Но если весело Редко, то значит это будет пиздец, как смешно. Что ты будешь вспоминать это три дня, и тебе будет пиздец, как смешно. Но я теперь я знаю то, что Никита рука нормальный человек. Он нормальный чел, но про него говорят. Но мне плевать на эти слухи, то, что там про него говорят. И я не скажу эти слухи слух, я лучше скажу ему на ушко. Объясняю вам, ребята, Егор Играшкин, Никита Песня Машотов, это и песни вам, нормальным пацанам. Нормальным пацанам горько с кем я посвящаю нормальные куплеты, нормальные куплеты, которые считаются рэпом, которые как вроде бы называются рэпом, мне нравится это, и я живу этим, и я живу этим, и я живу этим.